Добрый день, уважаемые коллеги. Мы сегодня проводим пресс-конференцию. Федеральная миграционная служба расскажет о новом понятии. Это патент для юридических лиц. Достаточно новый институт, и я не хочу тратить время на разговоры. Побыстрее нам нужно услышать, что нам скажут сотрудники ФМС, что принесет нам этот документ. Сегодня у нас участвует Темрякович Сергей Владимирович, это руководитель департамента по работе с иностранными гражданами. Дмитрий Павлович Демиденко, заместитель руководителя по работе с иностранными гражданами департамента ФМС России, а также руководитель управления законотворческой деятельности Прошина Елена Анатольевна. Абдумадис Сурхаков, Вести трудовой миграции. У меня вопрос такого характера. Вот те иностранные граждане, которые прибыли до 1 января 2015 года по внутренним паспортам, я имею в виду граждан Таджикистана, Украины, Киргизии, и легализовались по внутренним паспортам, то есть получали патент, разрешение на работу. Как быть судьба им? Первый вопрос. Второй вопрос. Вот те иностранные граждане, которые получили патент в этом году, срок действия еще действует. После Нового года они по новому авансу взнос будут оплачивать или по старому? Спасибо за вопрос. Разрешение на работу, выданные в 2014 году, будет действовать до срока их окончания. Патенты также будут действовать, и авансовый платеж они будут оплачивать, который существует на сегодняшний день до окончания этого патента. А вот, допустим, с 1 января 2015 года они должны пересекать по внутренним паспортам на территории Российской Федерации. Ну, допустим, граждане Таджикистана, которые получили патент по внутренним паспортам. То есть не загранпаспорт, по внутренним паспортам. А он собирает, патент у него действует до сентября 2015 года. Он имеет право находиться по внутренним паспортам здесь? У нас речь идет, чтобы понятно было, о всех законно находящихся. Если он законно здесь находится, на территории Российской Федерации, нет такого понятия, что патент действует до сентября 2015 года. Патент считается действительным и действует, когда за него оплачен авансовый платеж. То есть, как я уже говорил, гражданин оплачивает по той ставке, которая существует на сегодняшний день. Патент считается действительным и действует, когда за него оплачен авансовый платеж. То есть, как я уже говорил, гражданин оплачивает по той ставке, которая существует на сегодняшний день. И он законно находящийся. Все разрешительные документы, и как любое государство, мы только приветствуем и поддержим тех иностранных граждан, которые здесь законно находящиеся. И вопрос к Сергею Владимировичу. Вы уже начали говорить о том, что вот прежние выданные патенты, срок действия которых не закончился, они будут продолжать действовать. Но это же патенты для работы у физических лиц. Насколько я понимаю, для работы на юридических лиц они распространяться не будут. Это я просто специально хочу сказать. Нет, они будут распространяться также с 1 января, смогут работать и у юридических лиц. Нет, я имею в виду вот те патенты, которые еще продолжаются, срок действия которых. Да, я вас прекрасно понял. Да, с 1 числа они могут уже осуществлять трудовую деятельность у индивидуальных предпринимателей и юридических лиц. То есть по прежде выданным патентам, которые действовали только у физических лиц. Да. Спасибо. Но только срок действия их будет ограничиваться годом. То есть в законе четко предусмотрено, что патенты, которые ранее оформлялись, они не продлеваются. То есть, как только год истечет с момента выдачи патента, вот, который сейчас в этом году, к примеру, выдавался, соответственно, он продлеваться не будет, и мигрант будет вновь обязан получить уже нормальный патент с представлением всех медицинских и иных документов, которые необходимы, и, соответственно, оплачивать этот патент уже по новой ставке, которая будет установлена в том числе с регионального субъекта. Но только срок действия их будет ограничиваться годом. То есть в законе четко предусмотрено, что патенты, которые ранее оформлялись, они не продлеваются. То есть как только год истечет с момента выдачи патента, вот, который сейчас в этом году, к примеру, выдавался, соответственно, он продлеваться не будет, и мигрант будет вновь обязан получить уже нормальный патент с представлением всех медицинских и иных документов, которые необходимы, и, соответственно, оплачивать этот патент уже по новой ставке, которая будет установлена в том числе с регионального субъекта. На сегодняшний момент патент, который выдавался, повторюсь, для работы только у физических лиц, его можно будет последний раз продлить в декабре, еще раз от 1 месяца до 3. И он позволит право работать в течение первых, максимум 3 месяцев 2015 года, но только у физических лиц. У юридических лиц он эту возможность не предоставляет работать.
За этот период времени, еще раз повторюсь, от месяца до 3, если мигрант не планирует покидать территорию Российской Федерации, а в принципе сейчас сезон такой, предновогодний, и у нас как раз сезонный отток мигрантов происходит, потому что все едут на родину встречать новогодние праздники в кругу семьи. Но если же он здесь остается, в данном случае за этот период его законного пребывания от месяца до 3 он будет обязан собрать новый пакет документов и оформить уже новый патент. Еще раз повторюсь, срок нового патента будет составлять от месяца до 12, в зависимости от желания самого мигранта. Значит, что касается оплаты патента, значит, в декабре, конечно, она будет составлять 1216 рублей, потому что все изменения, касаемые налогового и бюджетного законодательства, вступают в силу с 1 января 2015 года.